Здравствуйте. Сегодня мы продолжим изучать э, виртуальные машины на Windows, которые запущены в Hyper-V менеджере. Так, в прошлый раз я вам рассказал, как установить э, виртуальную машину предварительно, каким образом активировать Hyper-V менеджер и функции виртуализации на вашей системе. Напомню, что э, Windows должен быть в версии Pro и выше, Enterprise. Ам, Также мы рассмотрели варианты, как ее запускать, останавливать, и также рассмотрели возможность создания чекаутов, точек восстановления. Так, сегодня пойдем дальше по настройкам. Что мы можем еще сделать с виртуальной машиной? И зачем они вообще нужны? То есть, чем они очень удобны? То есть, вы создаете виртуальную машину с какой-то минимальной конфигурацией, совсем минимальной, там, например, вы можете там 5 гигабайт диска выделить и 512 мегабайт оперативной памяти, ну и когда вам нужно будет больше, например, чего-то, вы легко можете это расширить. Это все делается буквально в 10 кликов или пишется один скрипт, и это занимает буквально там 20 секунд. Ну, давайте смотреть, как это выглядит в реальности. То есть, каким образом, например, мы можем расширить диск. Запускаем машину, чтобы посмотрим, что все было честно. Итак, у нас сейчас доступно 126 гигабайт. Это максимальный размер, напомню, который может виртуалка занимать на вашем хосте. То есть у нас Lesson 1 называется, Inspect Disk. Lesson 1 сейчас реально занимает всего около 10 гигабайт. И вот видите, то, что я вам говорил, что чекаут немножко разрастается. И потом, когда вы выключаете, он вмелчивается. Ну, вот этот файл может максимум занимать 126 гигабайт. Кстати, чтобы Inspect Disk, да, мы выбрали, давайте закончим Inspect. Вот вам максимальный размер, current size, какие-то основные данные. Теперь я хочу увеличить этот диск, например. Окей. Нажимаем Edit Disk. Выбираем нужный нам диск. Например, я хочу 150 гигабайт теперь. Сори, ошибочка, потому что ее надо все-таки выключить. Потому что мы расширяем. Ну ладно, давайте по-другому сделаем. Давайте создадим один диск, на котором не будет система установлена. Идем New Hard Disk. И назовем его Lesson 2. Давайте его поменьше сделаем, 5 гигабайт. И теперь мы, например, хотим добавить этот диск. Идем в настройки виртуальной машины. Надо все равно выключить. Хорошо. Выключаем. Опять идем в настройки. Добавляем контроллер. Hard диск. Это уже которые использованы. Сколько вы можете максимально добавить? 64 диска всего может быть. Выбираем номер. Выбираем диск. Lesson 2. Apply. Окей. Стартуем.
Таким образом, у нас уже два диска на виртуалке. Представьте, сколько вам надо было бы времени, не знаю, сил, чтобы похожее симулировать просто на вашем реальном компьютере. Как минимум надо было или разбиением диска заниматься, это что не всегда возможно, или идти новый покупать и так дальше. Мы поработали, не надо, выкинули его, взяли, удалили. Надо еще можете 62 диска добавить, если у вас там какие-то специфические задачи. Так, его не видно, потому что идем в диск менеджмент. И тут он должен быть. То есть он офлайн. Нужно сделать онлайн. Потом надо initialize. Окей. И new simple volume. Next. Хорошо. Нас все устраивает. Вот он появился. 5 гигабайт. Максимальный его размер. Давайте там что-то создадим. А теперь мы хотим его расширить. В edit диск идем. И сейчас оно должно нам дать уже нормально его расширить без остановок. Надеюсь. И укажем максимальный размер. Указали. Но опять он здесь не будет сразу виден. Здесь будет только 5. Опять идем правой кнопкой, диск менеджмент. Так проще всего. Вот эти неразмеченные новые размеры. Расширить. Десять гигабайт. Чтобы можно то же самое сделать и с системным диском, просто предварительно надо будет перед расширением сделать turn off, выключить вашу виртуалку. Великолепно. То есть основные операции с дисками мы уже освоили. Осталось еще важных две штуки. Первая из них это, чтобы виртуалка получила интернет. Давайте посмотрим, что у нас интернет есть. Интернет есть. Каким образом я этого достиг? У вас есть на компьютере реальные физические сетевые карты. У меня их две. Одна Ethernet, вторая Wi-Fi. Это означает, что я могу создать два виртуальных свитча. External. Два external виртуальных свитча. Что такое свитч? Я думаю, все знают. Свитч по-русски маршрутизатор. Э, Это эмуляция реального свитча, который будет доступен через вашу реальную сетевую карту, которая идет давайте create virtual switch. И вот здесь вы выбираете свою реальную сетевую карту. И этот switch будет как бы прокинуть наружу и работать через эту через эту реальную сетевую карту. Кстати, хочу добавить, что, например, ваш роутер выступает как DHCP сервер, то есть он раздает IP-шники. И он будет раздавать IP-шники на каждую виртуальную машину, которая подключена к external виртуальному свечу. У меня сейчас она называется VS External Wi-Fi. Сейчас я вам все покажу. То есть я уже не смогу создать второй external switch для Wi-Fi. Я его просто переименовал. А если я новый создам, попытаюсь создать, я выпаду на ошибку, но я смогу создать для моего
обычного RG45. Дальше, что мы должны сделать? Мы создали виртуальный switch, который мы теперь должны добавить, который мы должны назначить, чтобы виртуалка использовала этот external switch. Каким образом? Идем в настройки. Есть add hardware. Вот network adapter. Это то, что нам надо. Делаем add, выбираем наш. У нас уже один есть Wi-Fi, да? Ну вот, я его во время создания виртуалки. Можно не во время, можно потом добавить его. Это external. То есть external это будет виден наружу в интернет, там, вашу внешнюю сеть. Есть там интернет или нет, это уже другой вопрос. Как их различить? Вот, идем сюда, Network, интернет. Здесь вот она одна у нас, потому что мы только один external switch добавили. Это означает, что в виртуалке будет только одна сетевая карта, которая будет подключена. Можете представить, что проводом к external virtual switch Wi-Fi. Все, теперь у вас будет интернет. Если на external switch подключен к интернету, дальше мы можем сделать internal switch. Eternal свечи или private свечи, их может быть сколько душе угодно. То есть Eternal, если мы создаем Eternal switch, то есть с помощью Eternal хост может видеть виртуалки могут видеть хост, private могут только виртуалки друг друга видеть. Они не имеют вообще никаким образом не смогут попасть на ваш хост, на вашу реальную Windows. Их создавать так же само легко и просто. И быстро, что очень важно. Идем в виртуалку и теперь хотим добавить еще Eternal. Окей. Все, идем в виртуалку, смотрим, у нас теперь уже две сетевых карты. Есть нюанс, то, что у них всегда будет название интернет, интернет 2 и так дальше. Если вы добавляете с помощью скриптов, вы можете назначить имя. В ручном режиме вы не можете назначить имя, вам надо зайти и вот здесь нажать вручную rename и тогда дать какие-то вменяемые имена. Как их различать? Только по скорости. Eternal будет всегда больше, чем external. То есть вот 10 гигабит скорость это Eternal, у этого будет меньше гигабит. Что мы можем сделать? Например, мы можем настроить IP-шники статические. Вот, например, я захочу обращаться, я хочу установить на вот эту виртуальную машину, захочу установить SQL сервер, чтобы не гадить SQL сервером в свою основную систему, и мне нужно тогда статический IP, чтобы к нему обращаться. External IP назначается через DHCP сервер, то есть в данном случае это мой роутер. И там, в принципе, можно сделать статический IP, зайти в роутер, написать MAC-адрес и прописать, что к этому MAC-адресу сетевой карты будет назначаться постоянно такой-то IP-шник. Но это сильно долго и проблемно. Я могу что сделать? Я могу назначить э, Eternal сеть создать свою и вручную быстренько или скриптами прописать IP-шники статические. Давайте это сделаем. Идем в настройки. P4. Запомнили. 125.
Так, sorry, нам надо выключить firewall, чтобы сделать пинг. Так, отключили firewall, теперь он не будет блокировать пинг-запросы. Идем теперь в хост Network Adapters. И ищем наше созданное. Вот это. Итак, теперь открываем консоль. И пробуем пинговать. Пингуется, отличная скорость, 1 миллисекунда. Теперь идем в нашу виртуалку и повторяем тот же самый процесс. Только теперь указываем IP-шник, который мы указали на хосте, то есть в реальном Windows. Тут проблема, я забыл выключить тот же firewall. Тут чуть-чуть по-другому выключается. Так, я подключал все фаерволы у себя, и теперь обе машины друг друга видят по внутренней сети. То есть из-под виртуалки видно хост, из-под хоста мы можем великолепно с отличной скоростью общаться с виртуалкой. Так, секунду. То есть, я думаю, не нужно рассказывать много, какие плюсы несет такой подход. Так, закрываем лишнее. Что у нас еще осталось? С дисками добавление дисков рассмотрели. Изменение дисков рассмотрели. Настройка сети external, internal и private мы рассмотрели. В сеттингах есть еще что? Есть еще оперативная память, можем расширить. Давайте попробуем. Полтора гигабайта оперативки сейчас. Давайте выключим. Идем в настройки и расширим, например, до 3 гигабайт. Это означает, что стартовать будет с 3 гигабайтами и вот Enable Dynamic Memory, она может быть расширена до... И потом, если, например, 3 гигабайта будут излишней, она может ужаться до 512, или если ей нужно больше, то она может вот максимум столько сожрать. Apply. И процессоры. И
По дефолту нормально ставить два процессора. Это один из самых оптимальных вариантов. Если вам нужно больше производительности, 3-4 это на 8-ядерной машине. Больше уже, скорее всего, вы будете терять производительность, потому что, как я уже говорил, процессор должен одновременно выделить 6, например, ядер свободных, и только тогда они будут отданы в пользование этой виртуальной машины. Если виртуальных машин много, то это вообще будет происходить очень редко. Да и в принципе такое бывает очень редко. То есть 2, 3, 4 это если вам надо побольше производительности. Остальные варианты можете пока забыть. Делаем apply процессоры. Network адаптеры рассказали. Hard диски у нас уже есть. И еще можно прокидывать э, часть реальной видеокарты. Каким образом это сделать? Идем в хардвера и вот эта штука Remote FX3D видеоадаптер. Это то, что нам нужно. Делаем какие-то минимальные настройки, которые вы хотите. У меня видео памяти много, я могу, например, гигабайт поставить. Зачем это нужно? То есть если вы будете запускать на виртуалке приложения, которые будут что-то активно рендерить, даже та же Visual Studio, которая использует видеокарту, потому что там много окошечек, анимаций и так дальше. То есть выделить часть реальной видеокарты будет намного приятнее потом работать с виртуалкой. Стартуем. Так, может кто-то еще не знает, но чтобы Ctrl-Alt-Delete нажать, и вот здесь Ctrl-Alt-Delete, потому что если вы будете нажимать на реальной клавиатуре, то эти команды будут происходить в реальной хост-машине. И смотрим. Два ядра. Изначально 3 гигабайта оперативной памяти. Ну, видеокарты посмотреть проблематичнее. Ну, то, что и надо. Вот, пожалуйста, пользуйтесь. Если есть вопросы, спрашивайте, с радостью отвечу. До свидания.